Этот напиток помогает при кашле, понижает температуру тела, снимает давление, улучшает кровообращение, а также уничтожает глисты в организме, очищает печень и содержит много антиоксидантов, укрепляет кости и повышает их плотность, растворяет камни, нормализует сон, очищает кровь и повышает ее свертываемость, растворяет холестериновые бляшки, замедляет процессы старения. Есть противопоказания – это тромбофлебит, беременность, пониженное давление и повышенная кислотность желудка. Это корень барбариса. В нем содержится много антиоксидантов. Возьмите 1 столовую ложку корня и заварите 2 стаканами кипятка. Кипятить минимум 2 минуты. Настоять 20 минут. Процедить и пить настой по 1-2 столовые ложки 4-5 раз в день. Желательно курсом 2 недели и затем перерыв месяц. Я желаю всем крепкого здоровья и до новых встреч!